thank you Слава Україні! Зі святого заїзді. Власного... Від імені футбольного клубу Міталіз 1925 ми сьогодні приїхали привітати у вас святом захисника України. Тут присутні вболівальники футбольного клубу Міталіз 1925, керівництво футбольного клубу 1925 та футболісти, команди основного складу. 19-25. Что десятого вот, спорте? Yeah. Вы здоровы, это да? вам нужна велика тяга за ту працу, которую вы выполняете. Yeah. Хай вам счастлив. Скорейше, <клышленный> вы здоровы, да? Владыка. Эмоций масса, но эмоции они носят такой двойной характер. В двери праздника, конечно, знали, что за праздник, знали поздравлять ребят сюда шли и так далее, знали, с кем мы будем общаться, предполагали, каких раненых мы увидим, но то, что, конечно, увидели этих ребят, это, конечно, ну в душе, знаете, такой комок отжимается и, наверное, если бы была бы такая возможность, наверное, можно было пустить даже слезу. И нужно было. Потому что когда видишь молодых ребят бесконечностей, но ну, которых э, глаза горят, и они, к счастью большой радости, они э, жизни радуются, они верят в лучшее, они верят в лучшее свое, они верят в лучшее страны. Это ну, переполняет гордостью за не только за этих ребят, а вообще за наш народ, то, что здесь увидеть. То же самое говоря с игроками, когда беседовал, ну, игроки, вот почему, может, некоторые даже как бы не решали сдавать интервью, потому что они говорят, реально то, что они увидели, они как бы, их спортивные травмы по сравнению с тем, что они увидели, это, это просто мелочи и уходит как бы на второй план. Скоро гонять футбол, Це вона краще. Окрім цих подарунків, ми купили ще телевізори, роботи, приставки приславки те, щоб ви дивилися і телебачення, були в курсі новин, спробувалися. Цього в нас краще було. Дуже вам дякую. Спасибо большое вам. Удачи, успехов, все здоровья. Спасибо большое. Мяч должен быть такой, братан, противника. Все, победа вам. Спасибо большое. Ребята держатся, видно, что ну, вот, э, им очень непросто, ну, ну, нелегко, но ну, вот, видно их улыбки, то есть как бы крепки духом, но ну, это самое главное. главное. Главное, не падать духом, но ну, и пускай выздоравливают, ну, вот, они молодцы. Ну, вот защищают нас, Украину, наших детей, наши семьи. То есть им честь и хвала. поздравили ребята с будущим праздником защитника Украины. Привезли подарки, поддержали. Ребята с травмами, спасибо большое им, они защищают нашу страну. Скорейшее выздоровление, поддержки близких, и чтобы все было у них в будущем хорошо, чтобы выздоровели. Классно, мне очень понравилось. Вам побед великий, чтобы вы выигрывали. Очень приятно, спасибо вам, что вы не забываете нас. Впечатление, даже давление поднялось. Так приятно, потому что наша футбольная команда города Харькова, нашей Украины, которая непосредственно впервые вживую увидела ее, как говорится, ты так ты поговорил. Очень эмоций, очень много зашкаливает. Хотел пожелать бы команде очень больших успехов выигрывать на всех чемпионатах, на всех чемпионатах и быть первыми. Ну и спасибо за все, что пришли к нам. Очень Приятно, очень-очень приятно. Спасибо за все. Очень приятно. Я вообще не футболист, но очень приятно, что не, не обделяют внимания, так скажем, такие медийные наши люди лица. Приятно. Спасибо большое, ребята. Успехов, счастья, спасибо, Хочется на сам порядок приветтать у всех хлопцев, которые находятся в шпитале. Увесь медичний персонал, який обслуговують, який лікує цих хлопців цим з великим святом привітати усю країну, усіх болівальників металіста 1925 з Днем захисника України. Слава Україні!